Всем привет, с вами Фиткарс. Volkswagen T5. Вот сняли форсунки. До нас клиент заезжал к каким-то гаражным мастерам, ему чинили форсуночки. Значит, вот смотрим. Форсунка 5, 4, 3, 2 цилиндра в порядке. Форсунка 1 цилиндра развалилась. Вот, при этом всем растет уровень масла. Вот, клиент слил с поддона 17 литров смеси масла и солярки.